Здравствуйте! Сегодня будем готовить голубцы из болгарского перца и капусты по-узбекски. Для начала будем кипятить листья капусты. Примерно 3 минуты с закрытой крышкой. После этого вытаскиваем листья капусты из воды. Оставляем в сторонку для остывания. Пока займемся начинкой для голубцов. В наш фарш добавляем рис, масло, черный перец, чинзу, куркуму, паприку и немного томата. Добавляем мяту и укроп. Солим. Хорошенько перемешиваем. Теперь фаршируем наш болгарский перец и капусту. Нарезаем лук, отправляем жариться с небольшим количеством масла. Теперь нарезаем помидоры и также обжариваем с луком. Добавляем томат и помидоры. Заправляем нашу кастрюлю фаршированными голубцами, морковкой и картошкой.
Теперь ставим на газ, немного солим и добавляем воду. Сверху пережимаем тарелкой. Закрываем крышку, ставим на час на медленный огонь. Все, наши голубцы готовы. Подойдут для обеда и ужина. Попробуйте приготовить, это вкусно. Всем приятного аппетита, пишите комментарии. Подписывайтесь, ставьте лайки. Всем пока.